Совсем недавно на Варшавском форуме безопасности экс-министр обороны Британии Бен Уоллес сделал такое заявление, что нужно сделать Крым непригодным для жизни. Бен Уоллес связывал свою жизнь с Украиной. Да, он очень активно участвовал в том, чтобы война на Украине началась, чтобы она продолжилась, чтобы она не заканчивалась. И потом, насколько я помню, он, по-моему, я могу ошибаться, я вот просто так вот, конечно, это можно посмотреть, по-моему, он претендовал на то, чтобы возглавить Пентагон, но настолько его антирусская позиция, что она даже для Соединенных Штатов не подошла, и он потерял все, он никто. Поэтому для него это личный вопрос. А то, что его политическая позиция перечеркнула ему будущее, это позиция по Украине, это факт, да. И я думаю, что он кусал себе локти. Но уже обратной дороги нет. Нет в истории сослагательного наклонения, поэтому он бывший политик. Никому не нужно. Знаете, с его настолько ярой русофобией он даже на Западе выглядит диковато. Знаете, он сказал вещь, которую, ну это просто вот... Понятно, что они так могут все думать, но они все равно пытаются соблюдать политез. А тут он взял так и прямо все вывалил. Это неправильно с точки зрения английской дипломатии. В Прибалтике были, я думаю, вы слышали инциденты с беспилотниками. Ну, смотрите, они в западных СМИ они пишут о том, что на закрытой встрече, которая была между с послами зарубежных стран, Россия, Россия утверждала, что это ответ, такое поведение России, это ответ на удары по топливно-энергетическому сектору. Но официальная позиция России другая, о том, что мы не залетали, это не наши беспилотники в Польше. Наши беспилотники не могли бы даже долететь до того расстояния, даже до Жешува в Польше, у них нет такой дальности. Я, знаете, склонен доверять нашим официальным источникам. Я думаю, что они передергивают информацию специально для того, чтобы выставить Россию в каком-то таком свете. Я смотрел, как летели наш самолет, истребитель. Во-первых, он летел над морем. Он никому не делал над проливом. Никуда он не залетел. Он пересек невидимые линии, которые прочерчены. Причем пролетел, наверное, очень быстро, поскольку расстояние там небольшое. Залетел на совершенно небольшое расстояние вглубь. И он просто пролетел прямо. А линия там вот такая вот извилистая. Берег, и в связи с ним территориальные воды и территориальное воздушное пространство, оно вот такое вот все изрезано. Ну, пролетел бы и пролетел. Летел он с ракетами, как они сами говорят, не с бомбами, а ракеты воздух-воздух. То есть, явно не для того, чтобы бомбить страны Прибалтики. Ну, и не надо было поднимать. Ну, подумаешь, залетел. Ну, там, на 300-700 на километр. Это для истребителя, это доля секунды. Может, вы слышали про инициативу стену дронов в Прибалтике? Она должна отсечь Европу от России. Они, по-моему, около 7 миллиардов долларов. Я не готовился, я точно не помню. Цифра, по-моему, такая. Собирается потратить на эту всю систему. Эти, Во-первых, мне кажется, что сумма маловато. Потому что Маловато. это сплошная система ПВО. Причем она должна быть суперчувствительная. Обратите внимание. То есть она должна быть суперчувствительная. То есть одно дело увидеть самолет или крылатую ракету, которая большая, и другое дело увидеть маленький дрон. А потом ведь не надо не только увидеть, надо еще иметь средства поражения. Средства поражения должны быть размещены достаточно густо.
Мне кажется, что вот, ну, это моя субъективная оценка. То есть, если бы Россия могла сделать по всей линии фронта стену дронов, то 7 миллиардов, наверное, бы она сделала. Очень странно получается, что Украину они задействовать не будут в этой системе, а ее опыт использовать будут. Да. Ну, да, вот война, которая сейчас идет на Украине, она показала, что все эти наработки, которые были у нас раньше, они не очень годятся. Большие корабли, которые легко устраняются маленькими морскими беспилотниками, танковые клини, которые раньше должны были вспарывать оборону противника, сейчас просто являются желанной целью для маленьких беспилотников, которые легко их уничтожают, и на этом все заканчивается. Фактически сейчас вот все, что этот последний конфликт, да, русско-украинский, он перевернул вообще всю военную науку. Когда только Дональд Трамп пришел к власти, э, он же говорил в предвыборной кампании своей, что там, урегулирует за 24 часа, там, за 100 дней, и давали очень высокие шансы на то, что этот конфликт будет урегулирован ну, в течение этого года. И вот сейчас, на ваш взгляд, реально ли его урегулировать, решить этот конфликт, разрешить вот за оставшиеся 3 месяца? Переговоры будут поставлены на паузу. Почему? Потому что сейчас у Трампа важнее дела в Конгрессе. У него шатдаун начался. Вообще это катастрофа. То есть они живут в состоянии катастрофы, и пока он с этой катастрофы не выберется. И вопрос не только пока, а вопрос, каким он выберется из этой катастрофы. То есть его могут сломать полностью и превратить его в Байдена, заставить его финансировать и делать все, что делал Байден, в том числе финансировать Украину. Ведь иначе не проголосуем бюджет. Ведь там на самом деле у него, ну, с учетом предателей в республиканской партии, неоконов, да, как вот, которые сейчас не голосуют за бюджет, голосуют синхронно с демократами. У него нет большинства в Конгрессе. Президент без большинства в Конгрессе – это, ну, такое. Вот. И поэтому месяц он будет этим заниматься. Если он выберется и, сохранив полномочия, сохранив влияние, не превратится в номинальную фигуру, будет одна ситуация. И мы тогда можем приступить к переговорам. Особенно с учетом того, что будет сейчас встреча в Южной Корее в первых числах ноября, в последних числах октября. Будет встреча с Си Цзиньпином, Трампа, где будет наверняка, я уверен, обсуждаться вопрос Тайваня и Украины. И после этого, возможно, следующая стадия переговоров. Россия – это бумажный тигр. Связано ли это с тем, что у Трампа сейчас шатдаун, и поэтому он и поменял риторику в отношении России? Многие считают, что это Трамп поменял свое отношение к России. Мне все-таки кажется, что это несколько по-другому. Даже когда Трамп делал жесткие заявления в сторону России, в этот момент в ООН голосовали антироссийские резолюции, и Соединенные Штаты не голосовали. Понимаете? То есть это очень удобно. Он вместо того, чтобы предпринимать какие-то меры против России, он делает какие-то заявления против России. Вот Россия плохая, вот слабая, вот бумажный тигр. Видите, как я выступил против них? Вот так вот я против них сказал. Кто теперь скажет, что я выступаю в защиту России? Нет, я антироссийский, я вот такой вот, посмотрите, как я жестко заявил. И давить на него тогда как? Конгрессмены ведь как?
надо на него давить, чтобы вот Трамп пророссийский, вот он там не хочет помогать оружием, он не хочет вводить санкции. Надо забрать у Трампа эти полномочия и самим Конгрессом писать это все в бюджет, принять закон, забрать у Трампа. Мы сами проголосуем, как был закон Грэма. Закон Грэма было забрать у Трампа полномочия и Конгрессом проголосовать введение санкций против России. А так как? Ну, да он же молодец, он же антироссийский. Смотрите, какое он сделал заявление. Зачем у него забирать? Он и так молодец. Вот и все. То есть вместо действий делать заявление. Это очень удобно. А ему очень сложно. У него нет большинства в Конгрессе. Как оказалось, что старая часть неоконы, неоконсерваторы, которые были до него, это ведь фактически он же, это вот было такое, фрики собрались вместе с Трампом, и вдруг там на каких-то смешных лозунгах, и вдруг за них начали голосовать, они сначала с трудом взяли большинство в республиканской партии, потом с трудом выиграли выборы, но это не элиты, не те элиты, которые вот были там испокон веку в Соединенных Штатах. Это не глубинное государство. И они все против него. Чиновники против него. Обратите внимание, Вашингтон голосует против него. А, у него Конгресс, с учетом того, что часть республиканцев ближе им, роднее демократы, чем такой Трамп с этим движением МАГА, которые вот они пришли, новые все. И там у него в Конгрессе нет большинства. СМИ, 3/4 СМИ работают против него с утра до вечера. И с этим очень сложно. Вся Европа, весь западный мир, за исключением нескольких государств, против него. И у него вот так вот многие, вот почему Трамп, да потому что сложно. Он вообще удивительным образом а, после импичмента, после покушения, после обысков, после там почти десятка уголовных дел, куча судебных процессов, поднялся, добрался, взял во власть, выкрутился, ведь это ж как надо было крутиться, чтобы вот выкрутиться в том мире, в том обществе, да, и он продолжает крутиться ужом, пытаясь сохранить власть, влияние, казаться, потому что он только у него нет полномочий, он не имеет права вводить тарифы, и сейчас это дело в суде. Он не имеет права вводить Нацгвардию в города, эти дела в суде. Если он эти дела проиграет, он превратится в никого, просто в ничто.